Давай, я там. Почему? Скользко, он просто. Все, едем. Поворачивает. Чё? Ну я тоже слышу, что дзынь-дзынь-дзынь, да? Ну, что это такое? Цепляется что-то или что? Да фиг знает. Я думаю, цепь. Цепь так делает? А что еще может быть? Она просто вот так, да, типа делает. Вот так делает. Но. А так вроде все на месте. Болты все на месте. А? Вообще закидывает. Поехали, что? Ну, мы далеко уехали уже. Давай, вверх! О, нифига, тут нормально. А чё, правда, что за звук такой? Прям слышно, да? Дылин. А будто что-то где-то шоркает. Подшипники целые? Ну-ка. Что-то целый подшипник, целый. Ну а что, поехали попробуем. Ну, Ну, тебе там, наверное, сейчас будет вообще капец. Отрезает сейчас тебя. все, приехали. Тут глубоко. Давай, садись. Он нифига не едет. Ну да. Ну просто ехать только вот там. Так тут нихуя себе тут, блядь. Нормально так снега-то. Ну, типа это. Не, Закапывается просто. наоборот. На такой снег надо шире пусть. Или мощей не хватает. Давай сейчас вот. Давай. После снегоходного поедем. Чё? Там. Давай, едь.
тебя тут. Сейчас просто идет. Давай я сюда встану. Вся. Давай. Все забилось. Пробуй. Давай. Гусеница забилась. Не крутится она. Она вся забилась. Его вытаскивать как-то. Надо перед ним натаптывать. Натаптывать перед ним. Хуя тут снега. Там капец снега. Конечно, она не будет крутиться-то. Что, еще? Попробуй газу больше дай. Я на максимум. Опять закопаться. Решил закопаться опять. Да я не могу просто. Ему пофигу. Я устал. Не управляет. Вообще никак. Ну, потому что это спереди прикручено. Прикручено это. Мне кажется, мы до речки не доедем. Доедем. Ого, горячий. Ну, что ты взялся, ну, типа, он у меня как? На третий-то не тянет, да? Ну, почему? Ну, вот так вот и так вот, то вот так. Гусянку забивает. Гусянку всю забивает. Что, дофига снега. Не, ну сейчас ты повыкидывала, когда мы выехали. Ну, Так. выгибает снег. Мощей прям чувствуется, что не хватает справляться с таким снегом. Снег. Что там желтый? Сейчас перестала, да, это шуршать. Не слышу. Это мы еще вообще не далеко. Я просто там этот, ну, по лесу просто с тобой поехал. Там бензина полбака, муж. Ну, хочешь? У меня, значит, там есть. Че, уезжаем? Не знаю, что едем. Потом далеко толкать-то, блядь. Ну, поехали, а обратно. Можно еще вон туда спуститься. Ну, с краешком. Да, такой. Стоп, краешком. Ну. Или давай я... А, не, ты едь. Ты хочешь? Давай ты едь пока.
О, бля, меня закидал. Фига ты там стоял. Так там нереально сидеть. Ты сноубордишь. У меня все мокрое. Че, перегрелся он, да? Вряд ли, мне кажется, фильтр. Ну почему, вряд ли. Не знаю, мне кажется, Да фильтр нормальный. Может ему это он чуть-чуть остыть. пил. Ну же он нагревался. Давай на цилиндр повернем, что ли. А вот так, Вентилятор остужает. ну нормально, да? Охренеть, у меня волокуши все. Столько снега. Веревку еще длиннее, да? Ну. Был бы он короче и двигатель помощнее, я думаю, он бы ехал по такому снегу. А так прям сильно мокрый тут можно бабу снежную лепить. Смотрите, типа, он спокойно прям вообще. На четвертой, мне кажется, вряд ли он сможет. Тут до речки-то недалеко осталось. Ты чё? Мне А, камеру и всю этим? закидывает. А? Да камеру всю закидывает вообще. Что там с бензином, кстати? Да мы уже на полпути. Меньше. Ой. Ну, меньше. Там бензина еще как было, так и осталось. Все, сейчас скидывает. Ну, потому что мокрый. Ой, Паша. Есть карбюратора. Бензин текет. Бензин? Да. Значит, что-то попало под него. Это плохо, мы сейчас не заведемся. Кнопку. Значит, эта хуйня попала под иголку. Да? Что будем делать? Разворачиваться? Может, сейчас не будет бежать. Может, там чуть-чуть попало под иглу, сейчас это пройдет. Вроде сейчас не бежит. А? Че, остудился хоть? Горячий. Он все равно на ходу остужается. Ты просто сильно не перегружай. Че, поедем дальше? В принципе-то едет. Осталось нам Ну. немножко. Давай, поехали. Да я встал, упал. Может нам вместе тут сидеть? Подожди, я сейчас залезу. О, нормально. Обратно надо. А?
же, да. Ну, я боком так. Буду снимать, что вокруг. О, ты опять уезжаешь. Выруливай. Посмотрим, как сам выйдет. Давай, поехали. Ого. Да, если что, затолкаем. С разгона. Вот она речка. Ох, нихуя тут, бля, да ну нафиг. Сейчас надо. А чё правда? Мне кажется, это вот звук такой, это, наверное, эти сами какой-то где-то задевает. Мне кажется, вот здесь они трут. Только одна сломана. И то. Вот, Паша, я лучше Чё? Да, это он. Кто? Подшипник? Так он уже давно выпал. Он вообще на нем не держится. да? Держится вот на этом больше. На этом. Можешь его, кстати, приподнимать. Туда-сюда болтай. Бензин снова сюда. Что там? А? Бензин что такое? Скорее всего, это требуха вся попалась на карбюратор. Фильтр-то пустой. Все, поехали вниз. Поехали, попробуем. Ночь. Подожди, Не сработало. выезжай сюда. А что ты хотел? Хотел, тебя, Дрифтануть? тогда тебя что-то, не получилось. Что там карбюратор сейчас? Ну там походу сзади просто. Под иголку попало, наверное. А вот сейчас не бежит же нормально. Или пока наберется он сейчас. Со временем. Поехали вон ближе ко льду. Сейчас вот туда, к речке, направо. Вот как это, ближе до воды, чтобы ходить до воды, посмотреть, что.
выруливай. Да, и сейчас. Помогай. Залышь вот это все. Вот, давай. Я валиваюсь на все. У меня лыжи. Да. Но тут и глубоко тоже. А? Тут тоже глубоко. Выезжай. Ой, его сносит вообще. Он просто не поворачивает. Я поворачивал, он не хочет. Как сложно. А ну-ка, да, попробуй на эту сторону встань. Вес переноси. А? Ну, рулевое Что, плохое. туда? Да, вот поближе. Ну вот, я сейчас вот так, да? В ту сторону. А, или вот так. Ну вот, видишь, сюда попробуй спуститься. А я пойду сзади. Я тут мокрый снег. Сюда даже? Ну да. До воды дойти. Там, наверное, вообще сугробы. Фига тут. Глубина. Еще и мокрый снег. Там не смотрел, бензин бежит. Тут лед. Вот она речка. Че, бежит? Нет. Снег глубокий и тяжелый. Ну все, разворачиваемся и обратно едем. Улица маленькая, очень, прям вообще очень. Я уже устал. Я тоже. А Улица снегоход, вообще капец. снегоход еще больше устал. Так, все нормально. И бензин сейчас не бежит. Почему не рулится? Да потому что вот эта фигня, которую мы прикрутили Значит, спереди. можно ее просто отрезать, типа вот как. Вот так. Ну вот, до вот. Сюда. Ой, Вот до как туда. она сломана, так и отрезать. А там свобода. А, снег. Можешь его приподнять, поставить вот так вот. Ага, его еще хуй сломаешь. Не, мы не сломаем. Ее спиливать надо. Ну, спиливаешь.
Если доедем. Толкаем, заводи и поехали. Сейчас еще в горку. Ну заедем, что? Если что, да, упнем, да? Да конечно. Он, наверное, устал, перегрелся. Ну, что, да? В горку он-то смог заехать. Нет. Он прям уж. Это головка, а цилиндр-то. Надо это, масло проверить. Блять, у меня все мокрые рукавички еще. На, давай, на, покачай. Все. Мои, ну так, влажно. Масло есть вроде. А? Так. Есть. Как было, так и осталось. Он дует куда-то вот сюда всегда. Вверх, ну. Пониже туда было. Ну как бы этот тоже отдает тепло и холод. Блин, ну прямо мощей, конечно, не хватает. Чувствуется. Да. Вот в такую погоду как раз бы он был бы двигатель помощнее. Он бы прям тащил. О, у нас, смотри, выкрутился один болт. А ты вибрацию. Ну. Труба. И второй хочет. Так ее. Вибрацию вообще бешеная, да? Их надо на фиксатор резьбы посадить. Кстати, Че? теперь. Натянулся. А, ну да. Он, видать, приподнимается, опускается, скорее всего. Вот. А если ну вот она вылетит, она если не вылетит. Там же еще два подшипника. А? Так-то, в принципе, вроде пока все живое. Ну, вылетит, вылетит. Как будет, так будет. Что скажешь? Ой, я вообще. Что, хочешь в волокушах поехать? А я поеду сейчас. Ой, сложно. Ой, бензин опять бежит. Отдохнуть двигателю.
А так вроде едет. На третий прям как-то тяжело ему ехать, да? Где-то, нет, где-то, да. А? Ну, приезжал, До этого он по снегу на третий херачил. А сейчас, может, из-за аккумулятора так. Аккумулятор сколько? 15 килограмм весит. Я говорю, маленький взять, он меньше и легче. А я, короче, ну, вау, там, Я видел. Запрыгнул? А так прикольно. Сейчас заглохну. А, ну давай заглушим. Все равно интересно, блядь, сегодня по снегу не едет. Далеко мы проехали. На километра 2, да? Прилично. Ну, километра 3 я проехал. Может, 4. Крутился, блядь. Ну, что бывает, бывает. Наверное. Гайку сделай, не может ползать. А что он так? А тебе вибрация выключилась. Да пофигу, пусть так работает. Просто туда вода набьется чуть-чуть. Что едем дальше? Едем. Он остыл маленечко. Ну, снег просто мокрый из-за этого всего. Вообще я не знаю, что так тяжело ему прям на третий. Он до этого на третий прям по снегу ехал. Нет, мокрый, наверное. Так правильно, полная корыта снега, это еще корыто, и мы еще едем на нем. Ладно. Ему надо отдохнуть, мне кажется. Старенький. Дед там сейчас пойдет к нам. Надо ехать. Мне кажется, это этот гусеница об эту, от переднюю, как она? Об волокуши. Ну да, кстати, возможно. Прям звук отсюда.
Надо с разгона куда-нибудь. Да ему сегодня тяжело ехать. Конечно, тяжело. Сейчас я попробую вот сюда в сугроб. Вон туда. Вот там, Паша, капец, ты лучше вот сюда просто. О, на трамплинчике подскочить. Я думаю, надо. Он устал. А, что? Позади. Одиночно, да, это было? Хрен Вот знает. улетел. А, и вот, Паша, видишь. Это... Так это ее, она приварена была, ее оторвала. Что, так плохо завалил, что ли? Да не. Тогда, наверное, хватит кататься. Не доломать, конечно. Глянь. Как так? Ну, вот так. А здесь уголка не было у вас. Так. Ну, я ее, видать, так проваривал вокруг просто. Да, да, вот так она должна быть. Вот с этой стороны. Да, уголков нету. Здесь уголков нету. Где приварены уголки, это без уголка. Ну, Ну можно попробовать, единственное, снять, только этот надо. она сейчас и эту вырвет оттуда. Звездочка, лучше так. Вторую вырвет и все, и он это сложит. Ну, Начнет другие рвать. Да ему и так сегодня досталось. да. Вот эту может вырвать на... Вот там и самый. О, обломался, да? Ну там уже балапуш оборвался, мало ли. Вот, Паша, и вот, и вот. Там облак ломался вообще. Они об что-то, значит, задевали. Вон вот она на это? той балапушу. Да нет, до кого? Вот это? Нет, конечно. А, ну та обломалась. Видишь, ту вырвала, и гусянка маленько наклонилась. Вот они все начали стукать об эти об железяки. Понял, их перекашивают. Ну, что поделаешь? Делаем. Так нормально, что? Нифига, мы доехали до реки, до Томи. Там спустились, прокатились. Я прям слышу, вой там, уехали. Еще и вой перестал, ебаный рот, что, блин, в прицепе ехать за вами, да? Потом мы там развернулись и обратно давай. Ехали. У нас еще... Все. Ну все, накатались. Ну так километраж, все. Нифига мы проехали. Это чудо еще, что мы доехали. Минимум километр туда, нахуй. Да больше. Ну, И оттуда горы типа вот той, там уже мы были, ну, возле. за Томиси доехали. За километра полтора туда, два, блядь. Вот